Привет, друзья! Сегодня буду проводить поиски вдоль вот таких выгребных ям. Вода тут, конечно, не высохла. Я думал, здесь подсушило. Давно здесь был. Но вот эти вот болота, они так здесь и остаются. Вот грязь. Думал, подсохнет, но нет, там вон вообще вода стоит. Хотел пробежаться вот по такой местности, по длинному оврагу. Здесь проходит дорога, по которой я хожу на промзону. Здесь должно что-то, думаю, лежать. Какие-нибудь железки точно. Сейчас пойдем туда. Там я заметил не так давно торчит какая-то бетонная шпала, уже такая современная, от железной дороги. И яма рядом. Кто-то там когда-то уже, может, металлоискателем заходил, копал или что-то торчало. Здесь вот полный бурьян. Я не уверен, что вот тут что-то попадется. Вон там, вон поближе. Думаю, самое то, но там вода. Вот, грязь. После весны еще не обсохла. Вон там, видите, что, болото. Сейчас поближе подойду. Вот. Тут, конечно, не покопаешься. Болото стоит. Обычно она летом высыхает. Может, к концу лета высохнет. Тогда сюда заберемся. Здесь, я уверен, что-то да будет. Какие-нибудь находки. Так мне подсказывает мое чутье. Фартовый драный мешок у меня с собой, на месте, при себе. Начинаем поиски. Сейчас пойду до конца туда. Там вроде как высохло. Нет вот такой вот жижи. Начнем искать оттуда, где лежит вот эта вот шпала торчит. Ну, если уж совсем ничего не задастся, то вернемся на старое место, где последний раз я выкапывал швеллера. А да, друзья, чуть не забыл. Пришли опять донаты из города Уфа от Александра. Саша, большое тебе спасибо. Вот он, друзья, на заметку. Берите пример с таких товарищей, как Александр, Артем Тавернов, которые не жалеют себя, поддерживают изо всех сил говноконтент. Еще раз, Сань, благодарю от души. Все, начинаем. Обосрался. Сегодня обкакались. Как бы тупо это ни звучало, но это факт. Прошел от начала и до конца. В общем, сплошная вода, сплошные болота. С дороги этого не видно, так как там стоит с моего роста крапива. Воды не видно. Я думал, там все сухо, но оказалось ни хрена. Отложить придется теперь до осени. Если, конечно, до осени там все высохнет, просохнет более-менее. Но там вообще бурьян жесткий. Вылез на дорогу, и я где-то потерял свой, просрал мешок. О боже. Приехал опять сюда. Вот, смотрите. После того раза, как будто здесь ничего и не было, правда? В тот раз, когда я закапывал свои траншеи, я сковырнул лопатой вот проволоку какую-то толстую. Сейчас начнем ее извлечение, если она... она, наверное, так вылезет. В общем, продолжим копошить здесь. Я надеюсь, что-то сегодня опять наколупаем, хотя бы на проверенном месте, где точно что-то попадется. Похоже, друзья, сегодня снова намечается рытье траншей. Вот, даже никуда еще не отошел с этого места. Какой-то пруд торчит. Ходит вглубь, вон туда. Сейчас выкопаю, прозвоним яму. Копал-копал, насыпал песок в этот край. Он берет и изгибается вправо. Перекидываю назад весь песок, копаю, короче. Какие-то странные звуки. Там раздаются. Может, кабаны какие там ходят. Подошли, не знаю. Как будто ветки ломаются. Может, это делает ветер. Я не знаю. Ну, кабаны, кабанчики, ладно, хрен с ними. Главное, чтобы Мишка никакой сюда не подошел. Проволока какая-то. Целый шматок. Скрученный. Нелегко дается в этих корнях металл.
с этого бугра. Смотрим, что еще, может, пиликнет. Что-то есть. Не было там в яме ничего интересного. Вот звенел кусочек алюминия сгнившего, проволока, дюбелек вот такой попался. Во времена Советского Союза такие уже были пластмассовые, что ли? Судя по всему, тут закопано очень так давно. Наверное, после какого-то ремонта, может, цех какой-то строили. И потом вот это вот все закапывали. Так как здесь вот я зарывал яму, тут была фибра уже такая погнившая. От нее были остатки, как опилки. Вот еще что попалось в яме. И вот железка. Сейчас вот медную проволочку нашел. 2,5, мать его, часа впустую. Такого еще точно не было. Ужасный день. Ужасный, просто ужасный. Сегодня все против меня. Находки сегодня просто сила, мощь, красота. И как я жил без вот этих вот находок, просто не понимаю до этого дня. Попались вот, считай, в одном месте такие вот болтики. Кто-то мне писал, что вот такие вот, похожие на молоток, формой это железной дороги. И также в одном месте попались 2 костыля. Это очень хорошо. Возможно, здесь где-то попадутся железки получше. Нашел лопату. Ну, блин, ну сегодня вообще, конечно, жесть. Я не знаю, кто досмотрит до этого момента. Кто не подписан на канал, наверное, уже давно переключились. Скажут, что тут за дичь снимают, блин. Какой-то чудак копает 5 часов проволоку. Костылики мне попались где-то вот в этом районе. Уже, считай, слезаю с бугра. Надо после обеда переходить вот сюда, что ли, в крапиву. Посмотреть, как тут будет дело. Потому что вот здесь ловить нечего. Здесь один голяк. Наверное, самое такое нормальное я уже вытащил в прошлом ролике. Будем переходить, выбираться сюда, на солнышко. Погреемся, заодно от комарей убежим. На месте костыля молоточка вытащил вот такую вещицу. Такую я уже находил. Там он в крапиве, далеко отсюда. Ну, хотя бы что-то, вот уже находка, блин. Сегодня, ну, я не знаю. Ладно, ищем дальше. Еще находочка попалась. Такое я тоже находил давно, тоже в этой части. Интересно вот бы узнать, от чего эти детали. Что это такое вообще? Все заебло, заебло, заебло. Все заебло, заебло, заебло. Все заебло, заебло, заебло. Все заебло, заебло, заебло. Только так приходится искать на этой местности. Вот, латунь вроде бы нашел. Похоже на кран сантехника. Сейчас проверю. Алюминий какой-то. Вроде, да, алюминий выскочил. Делаю несколько минут перекура, водички попить. Прошел вон туда аж, завернул. И здесь вообще нет находок. Вот что мне здесь только попалось. Кусочек арматуры. Вот такая какая-то запчасть. Проволока. Вот такой прут толстый выкопал. И куча таких вот раскидана камней, бетонных осколков. В них сидит арматура. Металлоискатель на них пищит. Выкопал несколько штук. Вот последний оказался хоть более-менее с какой-то такой вот тонкой арматурой. Меняю это место. Здесь что-то совсем пока не густо. Сейчас буду перебираться вот сюда, на этот край. Поближе вот к этому бугру. Может, здесь на что-то нарвусь.
Ну, хотя по сегодняшнему дню я уже что-то ни во что не верю, что что-то удастся сегодня найти. Да, и такое бывает. Ладно. Немного перекура. И снова в бой. Еще 2 часика тут пошарахаюсь. Сегодня вообще какая-то непруха. Друзья, что-то попалось. И довольно-таки странные. И, я думаю, объемные. Какое-то кругловатое вот такое вот. Может, колесо какое-то. Фиг его знает. Будем доставать. Вот, скорее всего, вот такое колесо может быть, а может и не колесо. Копаем. Что, железо какое-то. Колесо. Какое же это нахрен колесо? Ну да, оно тут сначала было так вот изогнуто. Вот здесь. Я подумал, что что-то круглое. Ни хрена не круглое. Рельсина. И в этот раз она больше, чем попадалась до этого здесь. Вот тут где-то я нашел. И тяжелые. Хорошие. О, моща. Ну, блин, неужели хоть что-то за сегодня? Фу. Под булыжником, под каким-то было вот камень. Ну, блин, хоть что-то. Отблагодарил меня Господь за сегодняшнее мучение. Не особо по результатам сегодня. Если бы не кусок вот этой рельсы, которая более-менее спасла ситуацию, было бы совсем хмуро. И день бы был просран впустую. Чермета 80,5 килограмм, рельса 30, вот эта вся связка 25.
И все остальное на такую сумму получилось. Не взвешивал только вон ту вон кучу малу. Вот такая мелочевка сегодня попалась. Совсем немного даже ее сегодня. Обычно бывает намного больше ее. Но сегодня даже с мелочевкой как-то так. Еще с прошлого похода. Вон швеллеры лежат. Сейчас буду прибирать все в общую кучку. По цветмету сегодня тоже по-бедняцки. Впрочем, у меня постоянно по цветмету практически каждый выход так. Протер напильником вот эту трубку, а трубка оказалась медной. Вот, красный цвет, практически идентичный вот этому. Это не латунь оказалась, медь, уже хорошо. Давайте взвесим, глянем, что у нас по меди. 247, вот это вот я нашел, когда забирал опиленные пруты, просто где-то под ногами у меня попалось. 278 грамм меди сегодня удалось найти. Еще проводки какие-то медные, нержавейка, это кабельный алюминий, кусочек, еще алюмишка отколотые от чего-то, и вот еще алюминий. Это по дороге попалось. Цветмет скоро буду складывать вот в эту калитушку. Здесь я проделаю дверь, точнее поставлю, тут ее никогда не было. Сделаю вот здесь вот проем, тут доски позгнивали, уже долго этот сарай стоит. Он идет напополам, эта часть забита дровами. Чтобы не ходить через ту дверь основную сарайскую, сделаю вот здесь, чтобы хранить здесь весь цветной металлолом, так как там сарай забит. Хрен пройдешь, чтобы туда... У меня там наставлено дофига мешков с алюминием и прочим. Буду теперь складировать вот в эту часть, оборудую. Вот уже оторвал с курятника двери старые, чтобы они там не мешались. Какую-то из этих поставлю сюда. Это вот легкая, но она поуже, чем вот эта. И кажется, что такая прям узенькая. Может, как-нибудь доску сюда наращу еще. Но вот эта вот широкая, она тяжелая, капец. Не знаю, какую буду из них ставить. Скорее всего, вот эту поставлю. Как буду что-то записывать с цветными металлами, работать, будем строить вот эту хибару. Восстанавливать. Сегодня 20 июня. Холодрыга капец. Лето называется. Лето совсем без дождей. Вот у нас прошли как-то дожди, наверное, полмесяца назад. Дня 3-4 были ливни. И все опять. Суховей. Ветер, одни ветра уже задолбали который день. Уже целую неделю дует сильный ветер. И температура вот позавчера была 28 доходила. Сегодня 20. Вчера было тоже 20 или даже 18 сегодня. Где-то так. Вчера примерно так же было. Ну и вот в целом так вот температура до 22-23, не больше. Вот погода стоит. Все дожди где-то на юге трутся. Как не посмотришь погоду, опять на юге там заливает. Ладно, чё ж. Хорошо, хоть жары нет. Если бы была жара и без дождей, это вообще ужас бы был. Вот уже вся трава вон сухая. В лесу тоже голимая сушь. Не люблю жару. Пусть хоть ее нет, хоть и дождей нет, но пускай хоть температура такая будет. Если пойдет жара, то вообще будет жесть. Еще процентов 35 осталось пройти по крапиве, по этому месту, чтобы тщательно посмотреть там все. Но это будет как-нибудь в другой раз. Будем прощаться. Спасибо большое за донаты, за просмотры, за лайки и подписки. Всем отличного настроения и поменьше нервов. Увидимся. Думал, баллончика хватит на один выход. Его не хватило, к сожалению. Здесь просто рой комарей. И смотрите, что опять началось. Ну что за б***ь-то, а? Выкидывает из камеры просто-напросто и все. Там вон даже Жаку стало хреново, наблюдая над всеми моими сегодняшними действиями. Сдох там